Всем привет! Всем привет! И сегодня у Саши что? Вот такая игрушка Стронгам. Бластер Нерф 6. Так, 6х6. И сегодня мы ее будем распаковывать. Распаковывать ты мне поможешь? Конечно, давай посмотрим, что там у нас. Вот такой бластер Нерф. Ух ты! Ничего себе! У него мягкие пульки есть, вот такие в комплекте. И сейчас мы будем смотреть. Да, открываем. Открываем. Сейчас будем мы... Так, посмотрим. Ну-ка. Надо... Сейчас мы возьмем ножницы. Здесь вот такие вот веревочки. Их надо распаковывать. Сейчас. Опа. Опа. Так. Второй. Да, сейчас. Ну-ка. Как же его распаковывают? Сейчас мы посмотрим. Верхний. Так, одну веревочку мы распаковали. Теперь будем вторую распаковывать. А вторую? Еще вот здесь вот есть такая веревочка. Сейчас мы ее отрежем. Ух ты, какие крепкие веревочки. Ну-ка давай, Саш, теперь попробуй вытащить. Вытаскивай его из коробки. Ну-ка, получается? Получается. Давай-ка вытаскивай. Ну-ка, веревочку. Вон. Ну-ка, давай посмотрим, что там, как он работает. Подожди, давай посмотрим. Ну-ка. О, это что такое? Это, наверное, затвор. Ага. Что это вообще? Ну-ка. А, эта штука крутится? Ну-ка. Попробуй. Крутится. Ух ты, сюда вставляются патроны. И вот они... патроны, вот они. Вот они вот сюда вставляются. И вот тут вот так Давайте крутится. патроны распаковываем. Сейчас обязательно. Вот это пушка, Саш. Ничего себе. А вот это что за кнопочка здесь? Это для чего? Ну-ка. А это дым, который... А, это что-то тоже. О, это вот она для чего. Это она вот так открывается. Дай. Подожди, Саш. О. Она вот так вот нажимается. И вот затвор для патрон, вот эта вот штука, барабан, он вот так открывается. Сюда вставляются патроны. Да. И она обратно закрывается. И можно стрелять. Теперь давай патрона откроем. Вот такая давай патрона. штука. Давай патрона. Держи давай свой пистолет. Сейчас вот здесь вот достанем патроны. Патроны. Да, сейчас Опять веревки там. посмотрим. Ну-ка. Вот они. О, здесь в комплекте 6 патронов. Они мягкие, как поролоновые. Вот такие вот. Да. На конце Они пластмассовая, мягкие, мягкая, мягкий наконечник. Да. А сами патроны как губка поролоновая. Вот мякушки. То есть при стрельбе, скорее всего, ну, в человека, конечно, целиться не нужно, потому что все равно должна быть безопасность. Можно будет пострелять, попробовать в стенку или в игрушке пострелять. Открываем. Давай открываем. Теперь вставляй патроны. Ух ты, какой тяжелый. Тяжелый. Ну-ка давай. О, нет, ты давай все патроны вставляй. Нажимай на кнопочку. Что это выбрал? Нет, это надо вот так придерживать. Вот эту нажимай, и вот это я буду тебе помогать вытаскивать. Давай, нажимай. Вот. Теперь вставляй патроны. Давай. Получается? Угу. Давай до конца его надо туда. Ну-ка еще.
Они до конца. А, их надо прям совсем, Саш, до конца. Вот так, наверное, что-то там даже щелкает. Ну-ка попробуй. Посильнее. Вот. А еще один патрон у тебя упал. Вон там, посмотри-ка. Я не могу достать. А где он? Куда-то? А вот он. Сейчас мы его. Ну-ка. Ой, мягкий. Давай мягкий патрончик туда. Здесь вот такая защелка. Так. Вот, ну-ка скажи. Вот мы поставили патрончики в барабанчик теперь. А здесь смотри, даже какая-то вот эта вот штука есть. Так. Это прицел? Это как вот это называется? Прицел. Прицел. Да. А, и вот из этой дырочки будет вылетать. Ну-ка давай вон туда в стенку попробуй. Стреляй. Скорее всего, надо вот это затвор. Ну-ка, дай попробую. Что-то. Дайте. Все. Ну-ка попробуй. Не стреляет? Вот. И вот эта штука работает. Ее нужно до конца, до щелчка. Сильнее. Вот. Щелкнула. Теперь целимся О! в подушку. Ну-ка в стену. Попробуем туда. А он так вылетит. Теперь еще раз до щелчка. Давай. Сильнее. Вот. Щелкнула и... Нет, не щелкнула. Давай еще раз. Сильнее. Давай, помогай маме. Ух ты. Все. Ну-ка. Нет же, Саш. Дай. Да. Надо до щелчка. Девушки. Да, сейчас мы попробуем. Вот, щелкнула. И теперь, ну-ка, в стенку давай. Нет. Ух ты. Еще мы в подушку. Еще в подушку. А теперь еще раз давай. Ну-ка. Вот, щелкнула. И теперь, опа, мы обстреливаем подушку с тачками. До щелчка. Сильней. Щелкнула и... Оба, вот это бубух. Давай, у нас еще с тобой 2 патрона осталось. Обстреляем. Нет, ты вот так поверни, я тебе буду помогать. Давай. Ну вот. Так, подожди. Вот, щелкнула. Давай. Ух ты. Один. Еще один патрончик остался. Давай, как раз. Обстреляй. Ну-ка. Оп. Вот, обстреляли мы подушку. Все. Да. Ставь 8. Вот. В коробке инструкции нету. Здесь вот инструкция на английском языке. Ну, в принципе, и так понятно. Вот такой у Саши бластер. Классный. Саша решил еще заряжать. Ну, давай, Вот. открывай. Патрончики. Тебе понравилось стрелять? Здорово, да? Ага. Очень клевый. Клевый. Ты давно такой хотел? У меня такого не было. Не было. Ну вот, видишь, какая у тебя штука классная появилась, да? А в следующий раз, наверное, мы пойдем на улицу и будем снимать на улице. Возьмем какие-нибудь небольшие игрушки, да, вещички какие-нибудь интересные. И будем обстреливать, да? Ты решил еще пострелять в подушку? Давай вон в стенку. Давай, сильнее. Ух ты. Ух ты. О, Саша, каша молодец. Опа. Щелкну. Еще в подушку. Бубух, вот это сила удара, да, это в людей, конечно, нельзя. В подушку можно, но в людей все равно, скорее всего, удар, синяки можно получить. Опять. Опять в подушку. Так. Там сколько? Ну-ка, она крутит. А, она даже крутится, можно ее
поворачивать. О, они Ну-ка. два вылетели. Давай еще. Ты только в меня не целься. Ну-ка, сильнее, сильнее давай. Давай. О, так. Опа. Ну-ка, давай сильнее. Раз, два. Взяли. Все. Опа. Не вылетела? Нет, не вылетела. Что-то не получилось у нас с тобой стрельнуть. Ну-ка. О, Надо сильнее. конечно, надо сильнее затвор так двигать. Вот этот вот. Вот, чтобы щелкнуло сильно-сильно. Ничего себе, да? Вещь какая классная. Вот это ж... Дай. Давай, ну-ка. Получается? Ух, давай со всей силы. О, вот так аж Саша покраснел. Сколько сил ему требуется. Так, Ты в меня только не целься. не целься. О, даже отлетел. Вот и поднялась. Смотри, она вылетела и вот прыгнул. Ага. Какие стали? Еще осталось. Один? Еще одна штучка осталась. Ну давай ее еще выстрелим. Ну-ка. Давай. Раз, два, взяли. Ну-ка. Так. О, вот это мощь. Вот это хлопушка. Такой стал. Устал, что ли? Ух. О, жарко стало, да? Давай заканчивать уже. Заканчивать. Ну давай, всем пока. Всем пока. И до новых встреч. До новых встреч. Пока-пока. Пока-пока.